Женщина может все. Принцесса, королева. Женщина должна. Если женщина не верит в своего мужчину, я же говорила, ты все, кукушку продолбить, проклевать. Как, выклевывая мозг своему мужчине, женщина может сделать из него миллиардера? Мужчине пи***ц. В чем секретный соус? Я отвечу на вопрос. У всех людей разный рост, и не важно, где ты рос. А в чем секретный соус? Окей, я еще раз отвечу на этот вопрос. Игорь Владимирович, часто говорят, что успешного мужчину делает его женщина. Как вы к этой фразе относитесь, согласны или нет? Ну, конечно, если у мужика все окей, тип-топ, то это типа он сам. Ну, типа того, да. Но если у него что-то не то, не получается, там успех к нему не прилипает, он там вот вообще все лагает и так далее, то это женщина виновата. Что-то она не то делает и так далее. Вот давайте сейчас об этом поговорим, потому что это действительно так. И сейчас вы поймете, почему и на что обратить внимание, и какую надо выбирать женщину, если ты мужик, чтобы у тебя все пошло так, да. Ну и, соответственно, если ты женщина, да, то что надо делать так, чтобы у твоего мужчины все тоже получилось. Давайте прям с главного начнем. Все-таки что должна делать женщина, чтобы ее мужчина добился успеха? Ну хорошо, начнем с самого первого, главного, и я все буду показывать на примерах моих отношений с моей Катей. Итак, первое, с чего я хочу назвать, да, Катя всегда мной восхищалась, восторгалась, восхищалась, во всяком случае публично. Ну, давайте так, то, что не публично, я оставлю, но публично всегда восхищалась, восторгалась, да, и это очень мощный вклад в моей проявленности, да, вот, в успехе. Женщина должна восхищаться и восторгаться своим мужчиной. Тогда мужчина может проявиться так, как мог бы проявиться. Если женщина булит мужчину, троллит, подкалывает его, унижает, подавляет и так далее, что будет делать мужик? Он будет под забором лежать, бухать и говорит: да, ты права, дорогая, все, еще бухнем и так. Это первое, что я хотел сказать. Второе, о чем бы я хотел сказать. Женщина должна верить в своего мужчину. Кто не оступался в жизни? Бывает так, все, вот идет, потом бах, оступился, упал. Потом его раз подняли, отмыли, очистили, он опять идет, бах, опять оступился. Туда 100 раз оступался, но женщина продолжает верить. И на 101 раз, бах, все, понеслось. Если женщина не верит в своего мужчину, да, то постоянно вот, и потом бах, и потом да, в говно, все, в салат, мордой, в тазик и так далее. И что? Все, ничего не будет. Поэтому женщина должна верить в своего мужчину. И говорите ему, что я в тебя верю. Третье. Оно интуитивно понятно и вытекает из первого и второго. Поддержка. Женщина должна поддерживать своего мужчину. Это, вот знаете, ожидание мужчины, что в случае, если он оступился, мужчина не предчувствует, что будет удар в спину или какой-то клинок такой. Я же говорила, ты Все, поэтому поддержка. Поддержка выражается в некой чувственности, в некой предощущении, что да, если сейчас не получается, обязательно получится. Поддержка в идеях мужчины. У мужчины бредовая идея какая-то — залезть на Эверест без кислорода и так далее. Да, любимый, ты такой у меня мощный, и все. Да понятно, что он раздумает. Да он что, лох, что ли, там погибнет на этом Эвересте? Но это ощущение наполнит его, и вот он уже открыл бизнес, миллионы зарабатывает и так далее. Именно вот от этого эпизода, от этого сценария. Поэтому вот эта поддержка, которую мужчина чувствует от своей женщины, без этой поддержки мужчина не сможет проявиться вот так. Поэтому эта поддержка очень важна. Четвертое. Вам сейчас покажется, что четвертый пункт немного противоречит первым трем, но это не так. Он восполняет, он делает более полным вот этот вот сет взаимоотношений. Женщина должна предостерегать своего мужчину от повышенного риска. Например, я прихожу к Кате и рассказываю: Кать, мы собираемся вот 18-й завод купить. Катя говорит: ни в коем случае, не надо покупать. Но я же знаю, что вот теперь она сказала, а я сделаю наоборот. Я обязательно куплю теперь этот завод. Но я также чувствую ее поддержку, что она пытается меня предостеречь от повышенного риска. И я очень это ценю. То есть она как будто бы дала мне вот этой вот своей вот сигнальной ракетой: дорогой, ты точно все проверил, все? Я говорю: так, проверил,
Все, еще раз убедился, и мне очень важно, что Катя меня предостерегала от этого. Теперь я глупо перестал рисковать. Да? Я рискую только умно, подготовившись, все, запасные ходы и так далее. Поэтому женщина должна предостерегать своего мужчину от риска. Пятое. Это очень любимый мой пункт. Женщина должна быть всегда разной. Мужчина по определению полигамен, понимаете? Им нужны разные самки. Вот так устроен мужчина. Это биология или зоология, не знаю. Ну, в общем, короче, так. Так устроен мужчина. И потому женщина, когда она меняется, то это, то… Вот правда же говорят, женская логика, там, да, хрен поймешь. Так вот, это же и есть суперфактор действенности. Женщина всегда разная, хрен поймешь. Она всегда разная, это всегда каждый раз другая женщина. Потому мужчина как бы живет каждый раз с разной женщиной, понимаете, но при этом транзакционные издержки на создание нового очага, нового дома низкие, как если бы он жил с одной женщиной, понимаете, сплошная выгода. А вот эта вот разность, она дает много новых идей. А эти идеи — это же те самые инсайты, которые дают возможность то, что уже перестало приносить доход, да, или большую достойную зарплату, да, вдруг у тебя появляется идея, как сделать по-другому, и вот уже твоя фирма развивается, зарплата у тебя растет, и все. И кто триггерит это все? Женщина, конечно. И самое главное, женщина не должна быть пилой, не должна пилить, вот это вот сверлить, да, взять большую дрель электрическую, да, и высверлить голову, причем голову насквозь, все, и голову, и все тело просверлить, что все, мужчина остался пустой, весь высверленный, все, кукушку продолбить, проклевать и так далее. Нет, женщина — это скорее муза, это скорее вдохновительница, побудительница, да, раздражительница, да? Такая вот, да. А если это пила да лото, ребята, что сделает мужчина с пилой, да? Пилой, долотом, стамеской. Он повесит на полку, что? И пойдет искать другой инструментарий. И седьмое, финальное, достаточно традиционное, но очень необходимое в семьях, ну вот в отношениях мужчины и женщин. Женщина должна выказывать признаки заботы о своем мужчине. Я не говорю мыть ноги ему там и так далее, да, не говорю жрать, готовить непрерывно там и так далее, да я не об этом говорю. Да мужчина сам о себе может позаботиться, но если мужчина перестал чувствовать заботу женщины, у мужчины тут же начинается: я не в своем доме, и он уходит искать, интуитивно он уходит искать эту заботу, все. Поэтому вы можете не заботиться о своем мужчине, я к женщинам сейчас обращаюсь, но позаботьтесь о том, что ваш мужчина чувствовал вот эту вот теплоту и заботу. Я обещал показывать на своем примере. Катенька иногда приходит и говорит: Игорюша, я сырнички твои любимые приготовила. Я ж вот так вот делал. Я очень люблю сырнички, которые Катя готовит. Мало того, они, зараза, вкусные все-таки, да, но вот вся вот эта вот аура, вот, она представляет особую ценность. Это ощущение теплоты и заботы вот создается, например, из таких вот сюжетов, из сценариев. Пользуйтесь и, конечно же, окружайте себя, пожалуйста, мужики, женщины, вот где вы это ощущаете. И тогда у вас в бизнесе все попрет, да, вы будете не вот так вот своих сотрудников, да, там накрячивать и так далее, ну давай, я тебе тоже голову просверлю. Дело в том, что очень многие повадки так называемых дураков, дурил начальников, да, это что такое? Так мужчины моделируют своих женщин. Если женщина пилит голову мужику, что делает мужик? Придет и начинает пилить своим сотрудникам там. Поэтому, еще раз повторю, именно от женщины зависит, как будет проявляться мужчина. Поэтому женщина должна создавать в мужчине ощущение теплоты, вот этой заботы, и тогда все будет тип-топ. Вот вы сказали, что женщина не должна критиковать, грубо говоря, пилить мужчину, но есть мнение, что как раз это и толкает мужчину на свершение, когда женщина что-то от него требует, там очередную шубу, машину, все время он что-то должен, и он тогда начинает работать интенсивнее. Как вы к этому относитесь? Это не подтверждается никакой статистикой. Вот это вот пиление, вот это вот давление и так далее, ну оно подавляет и в результате делает буквально невозможным даже те маленькие радости, которые вот раньше даже были. Все, оно делает бессмысленным все дальнейшее существование, и семья или мужчина переходит, либо он убегает налево там, да, либо он переходит к так называемому возрасту дожития.
Кстати, очень часто этот возраст дожития сопровождается наркотические там препараты, фармацевтические препараты, ну или там бухать. Вот и все. Когда мужчина включил функцию бухать, все, он как бы ушел в себя и внутренне согласился быть функцией. Функцией, которой женщина, об эту функцию, она, значит, делает очень важное дело, значит, добывая себе майнинг такой: я молодец. Я вам только что рассказал, как делать должна женщина, которая хочет, чтобы рядом с ней был преуспевающий мужчина. Или даже долларовый миллиардер. Вот, пожалуйста, я вам рассказал, как делает Катя. Да, делай как Катя, если ты женщина, будет у тебя рядом преуспевающий мужчина. Ну, может, не миллиардер, ну, хоть миллионер, там, ну, преуспевающий. Ну, а мужчины, что я вам так скажу? Если рядом с вами нету такой женщины, шансов у вас нет. И только не надо мне вот это ля-ля, я сам. Да сам ты сам, понимаешь-то? Все мужчины думают, я сам. Нет, мы живем в социуме. Нас определяет, какие мы другие люди, кто рядом с нами. Самые близкие люди, кто? Вот непосредственно твои учителя, может быть, твои ученики и вот жена, женщина твоя, с которой… Поэтому еще раз говорю, женщина должна владеть этим всем, и тогда есть высоченные шансы и, внимание, не нулевая вероятность того, что мужчина будет процветать. А если женщина не такая, то вероятность, что мужчина будет процветающим, и семья получит доходы, и вот эта уверенность в будущем нулевая. Вот если мы представим эту идеальную женщину, которая вдохновляет, уважает, поддерживает, восхищается и так далее, она из любого мужчины может сделать успешного? Женщина — это невероятная способность, да, развернуть ход событий, судьбы человека в любом направлении. То, как будет вести себя женщина и какие воздействия будет делать на своего мужчину, ну, это ключевой фактор, что с ним вообще случится. Я много раз наблюдал такие случаи. Вот появляется женщина в жизни человека, да, вот был серая мышь вообще, ну как, не то что плохой, незаметный. И раз, потом я его подмечаю в компании, зову, говорю, расскажи, почему вдруг вот это? И он мне рассказывает вот этот вот момент откровения, когда, например, его женщина, да, не пиля, не вот отправляя его там, вот, ты должен там попросить у начальника прибавку в зарплате. Да нет. А была какая-то беседа расширяющая, где он вдруг почувствовал, как она в него верит, как она восторгается им. Ну вот все, о чем я только что говорил. И какая-то неведомая сила, как он описывает, да, подняла его. Ему стало не страшно идти дальше, сделать следующий шаг. И вот он поменял работу, у него карьера пошла, да. И вот он уже стал основателем фирмы и так далее. Полно таких историй. И это все происходило после вот этого разговора на кухне со своей женщиной. Я не видел примеров, когда человек сказал: мне моя женщина клевала мозг, выклевала мозг, и у меня потом в жизни что-то получилось. Вот и все. Если, еще раз говорю, вы видели таких людей, напишите. Напишите, мы возьмем их в музей, мы их мумифицируем, мы докторскую диссертацию опишем, мы всем расскажем, как, выклевывая мозг своему мужчине, женщина может сделать из него миллиардера. Боюсь, мы никогда не найдем. Ну, давайте попробуем. А существуют ли женщины, которые могут из любого мужчины, даже очень успешного, сделать лузера? Ну, конечно. В наш век потреблений, когда потреблять вокруг, ну одни потреблять, да? Представляешь, вот такая потреблять приходит к мужчине, шуба, колье и так далее. Ну, поигрались там, да, и так далее. И потом женщина продолжает это. 3 шубы, яхта, вилла, путешествия и так далее. Ну, изнашивает. Вот мужчина начинает, ну, с ней ездить в какие-то поездки, а ей все мало. Ей все надо еще больше вот этого лоска, еще больше там более дорогие подарки и так далее. Это же совсем противоречит тому, что мужчина дальше развивается. Если мужчина не приходит к своему предназначению, что его модель мира — это не яхта, виллы, там эти ламборджини и так далее, да, колье, бриллианты и так далее, а еще его предназначение — это детские сады строить, школы, сообщество патронировать, да, внученики, то есть передавание того, что у него получилось другим, у которых тоже получится, и вот уже страна процветает, а в процветающей стране прибыли больше у всех. Так вот, если мужчина не захватывает эту идею, и в семье или в отношениях мужчина-женщина нет таких разговоров, мужчина останавливается, он туда не идет.
А я так скажу, если мужчина к 45 туда не придет, мужчине пи***ц. Мужчина отправляется удовлетворять вот эту вот свою неудовлетворенность по другим потреблениям. Виски, яхты и так далее. И что происходит? Сгорает. Сгорает. Но это все началось вот отсюда, от потребительского отношения, от того, что женщина его просто, она его вывернула, она его остановила, она изменила код. Код предпринимателя, код созидателя был изменен на обслуживателя. Все. Поэтому, мужики, если вы живете с такой женщиной, ну, просто я вам так скажу, не надо гневаться, не надо на нее обижаться, не надо на себя досадовать, не надо. Просто соберите чемодан и уебите. Тихо, пока она спит. Или отвернулась. На цыпочках. Собрали чемодан, взяли какой-то кэш там, часы там, да, и на цыпочках вышли и прикрыли дверь, даже на ключ не закрываете, а вдруг она услышит. Она скажет: куда ты, блядь? И вот вы сейчас спросите: а куда я пойду? Ну я же здесь, Рыбаков здесь. Поэтому я вас приглашаю 6 декабря на мой интерактивный вебинар, на мою интерактивную сессию, где только для 100 человек, вот те, которые смогли прервать это колесо сансары изнашивающее, где, откуда мало кто выходит, да, всех, кто почувствовал на себе вот этот резонанс, ощутил 6 декабря, приходите, ссылка будет под этим видео. Ну и те, у кого есть вопросы по бизнесу, по семье, по отношениям, что делать, какое предназначение, кто немножко подзапутался и находится, ну реально в опасности, потому что именно в этом состоянии случается большинство суицидов, травм и так далее. Вот в этом состоянии приходите на мою интерактивную сессию, задайте мне вопрос, и в вашей жизни случится тот самый фазовый переход, переломный момент. Все, что было и все, что дальше бы привело вас к гибели, к смерти, к износу, к измождению, все, вот этой функции дожития, все для вас вдруг раскроется другим. Приходите 6 декабря, ссылка будет здесь, я вас жду. Важный момент, который часто в жизни случается: если вдруг мужчина потерял доход или статус, как должна вести себя его женщина? Да, это очень важный вопрос, тем более на фоне вот катаклизмов экономических, где очень многие люди теряют работу, или их сокращают, или бизнес там закрылся от какой-то регуляционной там инициативы. Да. Смотрите, мы говорили про те вещи, которые должна женщина, но опять же в интересах себя же любимой. Это не буду делать то, что мне нравится. Если будешь делать то, что мне нравится, да, ты получишь потом похмелье и огромную плату за то, что ты делал то, что тебе нравится. Надо делать не то, что тебе нравится, а делать то, что выгодно. Поэтому, когда я говорю слово вот такая «женщина должна», я имею в виду, женщине выгодно делать то, что говорит Рыбаков, для того, чтобы ей нравилось, что с ней происходит. Уяснили? Чтобы не показалось, это такая женщина должна, что я тут такой вот сексист или кто там. И сейчас вот у меня куча хейтеров, там этих амазонок, знаешь, там феминисток. А мужик что-то. Да для вас, феминисточки мои любимые, я сделаю специальный выпуск, если вы хорошо этот выпуск посмотрите, я конкретно захейтите и так, да пожалуйста, я вам сделаю целый выпуск. Что должен мужчина? Что должен этот самец делать? Такой, наконец уже, да, я конкретно по шагам объясню, да, что он должен. Успокойтесь. Просто сегодня выпуск посвящен тому, что должна делать женщина. И чтобы мужик твой смог больше, ты выполняй те пункты, которые я рассказал. Все, иначе ты лишаешь, закрываешь, ты обнуляешь вероятность. Поэтому, если мужчина потерял статус, ну я напоминаю, не пилить, не высверливать кукушку, не говорить. Я в тебя верю. Я в тебя верю. Поддержка. Если мужчина усомнится в том, что женщина его поддержит, и опять типа, ну вот, типа, раньше я в тебя верила, и ты потом смог, а сейчас я в тебя уже не верю, потому что 2 раза снаряд в одну воронку не падает. Эй, что такое? Пересмотри выпуск Рыбакова и ни в коем случае не ошибись, иначе будет поздно, назад не вернешь, будешь бегать за ним. Чего ты по другим потребляешь? Я уже все рассказал об этом. Вот эти все ваши пункты, они требуют времени, и достаточно большого количества времени. Может ли женщина и делать это, и быть, например, успешной в бизнесе, в карьере, или это несовместимые вещи? Есть 2 типа женщин, 2 склонности. Одни женщины находят свой путь, вот прям качество своей жизни ощущаем в том, что они создают поле причин или среду для своего мужчины.
Я не хочу употреблять это слово «быть домохозяйкой». Ну, это как-то вот мелко. Это создательница, воительница поля причин, в которых ее мужчина способен стать очень мощным, преуспевающим, процветающим. Представляешь, какая разница между домохозяйкой или создательницей поля причин? Принцесса, королева. Для некоторых женщин подходит такое прочтение. Для них я подготовил специальную лидерскую программу, вот для женщин, кто так ощущает, и скоро я объявлю о ней. Вот. Международная, кстати, женская лидерская программа, которую мы создаем вместе с международным сообществом про женщин. Вот. Там настолько мощные проявленные женщины, и, кстати, Катя Рыбакова — один из тренеров и наставников в этой программе. Это раз. Второе. Для некоторых женщин немножко другой путь. Есть такая характеристика, женщина говорит, как если бы она говорила: я сама сделаю бизнес, или я сама сделаю там сообщество, или так далее. Вы посмотрите, как выглядит нежно и изящно Катя Рыбакова. Но ведь у Кати присутствует и первое, и второе. Катя некоторые вопросы такие, там, я сама. Я иногда говорю: охренеть. Она приходит, говорит: Игорь, мне вот тут вот не хватает автономности. И я понимаю, что, мне придется подвинуться. Причем, если спросить Катю, она скажет: нет, я вот скорее первая. Однако я, который ее чаще всего видит вот в этом во втором проявлении, так скажу, у Кати и есть и первое, и второе. Но я все-таки хочу остановиться теперь на втором проявлении. Вот женщина, которая говорит: я тоже хочу строить системы, бизнес и так далее. Вот, пожалуйста. Женщина начинает строить системы не на уровне иерархии, как мужчина обычно, иерархия, статус, там, командиры и так далее. Нет, а на уровне некой сетевой модели, на уровне бесед с другими женщинами, где они договариваются и вырабатывают коллективные правила, в сотворчестве вырабатывают, а потом следуют этим правилам. То есть у них совершенно другой стиль у женщин. И вот эта воительница или основательница такого подхода вдруг становится основателем там компаний, там, не знаю, Касперский, знаете, компанию, да? Там сообщество про женщин, кстати, вот Катя именно так создает. И если мы посмотрим на этих женщин, не хватает ли у них времени при этом на заботиться о своем мужчине? Хватает. Но неприхотливые у них, видимо, мужчины. Да, потому как я вот, когда перешел к интервальному питанию, да, и сейчас ем с 12 дня до 6 вечера, я когда в 8-10 прихожу домой, Катенька говорит: ужинать будешь? Я говорю: дорогая, у меня пищевое окно закрыто. Он говорит: хорошо. И вот я чувствую заботу, понимаешь, если бы у меня пищевое окно не было бы закрыто, сейчас бы Катенька мне приготовила ужин. Поэтому женщина может все. И может проявляться по-разному. И самое главное, женщина может совмещать эти вещи. Вот я на примере Кати вам показал. И финально, Игорь Владимирович, где искать эту женщину? Я вам так скажу: тот, кто ищет, тот не найдет. Ибо он своим поиском перекашивает поле причин, он как бы высвечивает фонариком в темноте что-то, и то, что он высвечивает, кажется ему ярким. Он на это набрасывается, а там блескающая та самая потребность. Мужики, не надо доставать свой фонарик и пыхать им направо и налево. Таким образом вы всего лишь навсего усугубляете себе. Лучше создайте то поле, такую, знаете, притягательный магнит, на который потянутся очень много разных женщин, с разным проявлением. И пробуйте. И вот в какой-то момент вы вдруг почувствуете то тепло, нежность, и получится, вы встретитесь. То, что вы ищете, ищет вас. Понятно, да? Но не начинайте это искать. Станьте магнитом притягательным, и вы встретитесь. И для того, чтобы создать активное полепричинацию вот этого, чтобы вы встретились, станьте клампером, например, X10 движений. Станьте участником какого-либо сообщества, да, взаимного наставничества, где есть и мужчины, и женщины разные. Смотрите, как много разных людей, и однажды вы почувствуете, что вот. Самые сильные вещи в нашей жизни, каждый знает, напишите мне в комментарии, если у вас так было, они и происходили от неожиданной, спонтанной встречи, которую мы не планировали, но она случилась. Может быть, это попутчик в поезде,
Может, там кто-то поехал на тот же курорт, где вы были, и вот там роман, кыш-мыш, пыш, детки и так далее, да, семья, да, или что-то еще. И вот есть мощный ускоритель этого эволюционного отбора, где вы встречаете своего человека, а не того, который случайно оказался рядом. Своего человека очень важно, а это всегда происходит где? В клампе. X10, поэтому создаете свой кламп, ходите по другим клампам, ссылка будет здесь на X10 движения, становитесь участником X10 движения, и пространство огромного мира прекрасных, разнообразных женщин с вами случается. И дальше вы пробуете, надкусываете, пробуете. Ну, они вас тоже, кстати, надкусывают, да, поэтому друг друга покусали, попили кровушки, друг другу такие: о, что-то нам нравится, что с нами происходит. Отлично, оставайтесь вместе и плодите дальше. Плодитесь и размножайте. Поэтому, ребят, рецепты от Рыбакова очень действенны. Просто попробуй, просто сделай первый шаг, и ты не сможешь вернуться в свою где-то говнообыденность, к этому износу, к этой ненависти, к этой токсикочности. Ты не сможешь. Все, отправьте это видео друзьям, знакомым, тем, кому добра желаете, они вам будут благодарны даже за это. Даже если с вами это не случится, а с ними случится, вы потом отмоделируете, и у вас тоже будет. Еще раз говорю, давайте вместе размножать хорошее, и пусть плохому места просто не останется. В чем секретный соус? Я отвечу на вопрос. У всех людей разный рост, и не важно, где ты рос. А в чем секретный соус? Окей, я еще раз отвечу на этот вопрос.